Здравствуйте, друзья и подписчики канала «Жизнь в мегаполисе и деревне». Сейчас вам представлю ролик, посвященный отдыху в далеком жарком Египте. Ставим лайки, пишем комментарии и приятного просмотра. Впереди еще много серий.
Молодец. Отец Алексей. Да, я вас слушаю. А я инструктор, да? Соль сразу в рот насыпь. Я у тебя. А в левую сторону. Ага. Лучше один трем. Минуточку внимания. Давай. Дайверы посвящается Георгий. Георгий, ты готов? Окей? Пошел! Давай, давай, давай. Наклонись. Давай, Налево, молодец, налево молодец, наклони. молодец, молодец. Родился новый дайвер. А потом это пора. Вот дальше. Через 20 минут будет готов. Это все. Рисовая среда. Национальный парк есть на берегу. Национальный парк. Долина Вентуры. Пали
монтировать. Давай, молодчина. Я поймал этот момент. Я буду историческое фото. Вот, смотрите.